tears. Leave me alone. I found myself building up all desperate. Всем привет, ребят! Вот, двигаемся мы в поход на новое место. Здесь вот рядом дачи разные, есть заброшенные, есть не заброшенные. Так, наконец-то дождался хорошей погоды. Сегодня вышел, было -7, а еще наверное, где-то 28 декабря 2015 у нас начались очень сильные морозы. Ночами было -30 даже. И, конечно, в такую погоду, конечно, хочется выбраться, солнышко светило, морозец. Но очень холодно, руки замерзают сразу же. И вот, наконец-то дождался оптимальной температуры, сегодня -7. Вот, двигаемся. Небольшой появился уже снежок, у нас снова выпал. У нас был снег, потом он потаял, сейчас снова пока появился, выпал. Там дачи. Сегодня просто посидим, сделаем костер. У меня термос с чаем. Вот, ребят, сейчас я заметил, что загубили вот такую вот елочку. Дальше такая же история. Ну вот нашел такое вот место, тут такая дача. Наверное, заброшенная, почти уже и неухоженная. Деревья как бы сами так растут. Думаю, здесь мы вот остановимся, сделаем небольшой костерчик. Начнем. Вот, напоил Лайка водичкой. Вот так вот. Притащил вот такую вот палку. Сейчас будем с ней работать. Ну вот, пьем чаек, различных конфет к чаю.
Ну все, спасибо этому местечку за отдых, что приняло нас. Мы хорошо отдохнули. Ну все, друзья, всем спасибо за просмотр. До скорых встреч.